Стирая одежду дома, вы можете сохранить ее свежесть, чистоту и форму. Положите штормовку в стиральную машину Ultra Care, которая позаботится о ней даже при низкой температуре. Стирать такую одежду очень важно, так как поры мембраны со временем засоряются и дышащие свойства ткани ухудшаются. После стирки сушите штормовку при низкой температуре и активируйте ее водоотталкивающие свойства с помощью прохладного утюга. Что получилось? Смотрите сами. Ваша штормовка теперь в идеальном состоянии и снова может принять вызов стихии.